До вашої уваги новини в студії для вас працює Зайра Салієва. Більше 67 бійців АТО цьогоріч отримали ключі від власного житла. Ще близько 50 квартир виділять до кінця року. Про це повідомив радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Юрій Голик під час прес-конференції. На Дніпропетровщині у черзі за власним житлом стояли 76 сімей учасників АТО. Це родини, які втратили близьку людину під час бойових дій на Донбасі, та бійці з першої та другої групами інвалідності. Цьогоріч з держбюджету на квартири для них виділили 42 мільйони гривень. 29 мільйонів гривень вже надійшли до області, зазначив Юрій Голик. У нас на квартирному чуті стоять 76 сімей воїнів АТО. Из государственного бюджета выделено 42 миллиона гривен в этом году на закупку квартир для них. В область уже поступило 29 миллионов согласно графику финансирования. Оставшиеся деньги мы ожидаем в ноябре и в декабре, как мы и себе планировали. Уже куплено 29 квартир. Это квартиры в Днепропетровске и в городах области. Среди этих квартир есть даже один или два частных дома. Мы отталкивались от желания семей, что именно они хотят купить. Все квартиры покупались с учетом мнения общественников, отбирались очень жестко. Вопрос находился и до сих пор продолжает находиться на контроле у губернатора. Поэтому по каждой квартире идет жесткий отбор, чтобы люди были действительно довольны тому, что им покупает власть. Еще 47 квартир мы ожидаем купить до конца этого года. Пока это все идет согласно того графика, который есть, он нас устраивает. На прошлой неделе, вы знаете, был в Днепропетровской области президент. Он вручил ключи от 20 квартир, которые купила для Федерации футбола для членов семьи демобилизованных. И мы сегодня на сессии про облсовет, предложил предложила, облсовет проголосовал за программу жилищного строительства на следующий год. В следующем году мы закладываем в бюджет 20 миллионов гривен на достройку жилья, по-моему, это улица Гетьманская, 7, корпус 2, это левый, левый берег. Там есть недостроенное жилье, которое мы достроим, и порядка 56 квартир мы передадим льготникам, в числе которых и атошники тоже. Кроме того, мы столкнулись с такой проблемой, что есть демобилизованные бойцы, которые пришли с войны, с фронта, а их место жительства – это оккупированные территории, это Луганская, Донецкая область, той части, где там, под российскими войсками, им некуда возвращаться. Поскольку у нас давно создан центр помощи воинам АТО, они все обращаются к нам, и мы ищем им возможности для расселения. Мы находимся в тесном контакте, в частности, с горсоветом города Днепропетровска. Вот на прошлой неделе мы нашли два две комнаты в общежитиях для бойцов Айдара. Плюс мы нашли неравнодушных жителей нашего города, которые оказали финансовую помощь. И эти две комнаты привели в порядок, отремонтировали. Люди туда заселятся и будут там жить. Ага, тусь ми розчитуємо, що в наступному році ми всі жилічні вапроси по воїнам то членами сім'ї закроєм повністю. Юрій Голик повідомив, що і наступного року сім'ї бійців зможуть отримати довгоочікуване житло. В бюджеті області передбачать 20 мільйонів гривень на добудову будинку по вулиці Гетьманській. Понад півсотні квартир передадуть пільговикам, в числі яких і військові. Загалом цього року квартиру отримала 61 сім'я учасників АТО, окрім житла, яке закупили за державні гроші, місцевим коштом придбали 12 Ключи Ключі ще від 20 квартир нещодавно вручив президент України.